Всем привет! Сегодня в метели я вам покажу, я вам сниму главу Юджин, будем проходить. Но перед тем, как мы начнем, вы должны подписаться на мой канал, поставить лайк, ну и, конечно же, нажать на колокольчик. Спорим, что вы не сможете поставить лайк за 3 секунды. Считаю. Раз, два, три. Ну вот, кто успел, тот и съел. Ну а мы начинаем. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже стемнело, а за окном шел сильный дождь. Вдруг во всей деревне отключили электропитание. В доме сразу стало темно и неуютно. Резкий стук в дверь напугал меня, но потом я вспомнил, что сегодня должна приехать жена. Я открыл входную дверь, но на пороге стоял мужчина в капюшоне. Я не успел спросить, кто он и что ему нужно, как он схватил меня за одежду и начал избивать, пока я не потерял сознание. Очнулся я утром в старом сарае. Не понимая, что происходит, я начал искать выход из этого жуткого места. Ага, все понятно. Блин, это реклама, конечно же. Отлично. Отлично. Ой, уйди, видео. Попробуем баг сделать. Моя нога! Блин, не получилось. Я, конечно, не специально. Невидимый капкан он подставил. Вот, вот он, конечно, дает. Ладно. Вот это капкан, видите? Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Хотя не успеет. Как видите, я поставил скин. Скин у него классический, а маска кролика. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Кстати, ребята, короче говоря, цель должна быть. Короче говоря, сейчас ноябрь 2012, видите? Травушка-муравушка, давайте понюхаем ее. Ладно, не судьба нюхать траву. Что-то шум. Прозвенел звонок на урок. Сейчас учительница придет. Я терпеть. А ну заткнись. Как закрыть? Погоди. Что-то здесь не так. Страшный заяц. Вроде все на месте.
Что теперь звонок не звонит? Отлично. Лампочка. Кстати, ребята, вы еще такого не видели. Значит, смотрите, тут еще кирпич можно выдвинуть, а там записка. Путь к спасению лежит в метре от будущего. И вы спросите, что это за метро от будущего? Так, включаем свет. На самом деле это имелось в виду, это, видите, этого оленя из будущего. За ним отвертка, которая открывает мотор. Мотор лифта. Чемодан. Заперто. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Ключ. Кассетный плеер. Блин, как бы его включить? Да включись ты уже. Пожалуйста, включи ты. Не включается. Кстати, и еще, если вы знаете, как открыть, как включить этот плеер, напишите в комментариях тогда. А то я реально на самом деле не знаю. О, рыба. Старая дверь. И я знаю, как этот сундук открыть. 486. Дверная рукоятка. Дерьмо. Это что за слова добавляют в игру. Поэтому и поставили 16+, а мне 12. А сама игра-то не страшная. Я все проверил, все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Кстати, ребята, а вы знали, что Юджин это первая жертва этого маньяка? Даже я думал, что Алан. Знаете почему Алан? Потому что это же первая глава, а Юджин третья. Оказывается, там не только они четвером есть, но там еще есть Макс и Белла. Белла в Юджине, а Макс в главе Эмили. Никола. Ручка ящика. Надо поставить на место. Погоди-ка. Что-то
Вроде все на месте. Кстати, ребята, вот такой вот такой случай еще был в главе Юджин. Знаете какой? Сейчас я вам покажу. Вставляем ручку ящика. Смотрите, несем ящики, видите? О, получилось! Сидел у берега один рыбак. Он ждал поклевки целый час. Как вдруг стянулись тучи в небе, погас огонь костра, из дождя исчезли звезды. Остался месяц и грустный взгляд у рыбака. Значит, вот эта головоломка, конечно, раньше была сложной для меня. Значит, и в итоге я понял, как ее открыть. Нужно наблюдать за этим, как правильно ставить ящики, чтобы открылось. Наблюдать так надо. Теперь если что-то ключ от чемодана. Магнит. Кстати, и еще я знаю, для чего этот топор пригодится. Если что, этот топор пригодится для того, чтобы эту разбить вазу в трубку. Какого черта? Интересно, для чего штопор-то нужен? Свет на чердаке выключен. Отлично. Кстати, если что, та комната, видите, это если что, его кухня. Кухня мужика. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Точно. Что это? Металлическая рукоятка. Опускаем ниже. Гаечный ключ. Смазка. Веревка. Перевернувшая клетка. Так, веревка у нас есть. Отлично. Что дальше? Как нам выманить коньяка? Моя нога! Какого черта ты лаешь? Там рыба. Отличное место, чтобы спрятаться. Сейчас будет вот что. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Сейчас концовка будет, ребята. Решил поиграть в прятки!
Мы не будем ломать. Смотрите, сейчас можно будет сюда повернуть. Скорее закрыть дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Бежим скорее! Ура! У меня есть скин доктора. Живо открывай дверь. Ну все, Белла, не волнуйся. Юджин тебе помог. Все, мы сейчас выберемся отсюда. А ну стоять! Ах ты! Кстати, если что, это версия 1.01. Видите? Снизу слева в углу. Смотрите, Белла быстрее меня. Вы сбежали от маньяка. Есть. Ну что ж, вот так, вот что мне из этого получилось. Вот и все. Надеюсь, вам понравилось. Все, с вами был я, Sonic Player. Всем пока-пока.